Ну вот, спустили, установили печь-камин. Вот так вот будет выглядеть у меня в цокольном этаже. Осталось мне это все собрать. Это нержавейка 5 миллиметров. Искал, куда ее сделать, куда ее приспособить. Ну вот, нашел ему, этому листу, место. Вот такая топка. Здесь заход холодного воздуха, а вот здесь будет, а вот в этих вот промежутках будет выходить теплый воздух, когда будет нагреваться сама печка. Топка. Вот это топка. Стенка. Вот это топка. Где мел. Вот эта топка будет выходить, обогревать стены. Сюда будет заходить воздух. И вот отсюда у вас здесь вот есть такие вот отверстия. Это будет обдувать стекла. Здесь стекла. В общем, соберу, будет красиво.